Добрый день, приветствуем вас сегодня в Китае, на острове Хайнань, на China Fashion Week. Со мной прекрасный дизайнер Лилия Манаева. Добрый день, я безумно рада присутствовать здесь, на этом мероприятии, и я впервые здесь буду представлена как дизайнер. Расскажите о своей коллекции. На самом деле на эту коллекцию меня вдохновила Ильяна, организатор этого замечательного проекта, международного проекта. И я впервые буду представлять свою коллекцию купальников. Для меня это на самом деле очень волнительно, но я с огромнейшим удовольствием шила все эти купальники. И еще я хочу обозначить, что у меня состоится в этот раз коллаборация с компанией Star in Crystal, которая инкрустировала все мои купальники светящимися яркими стразами. И я безумно рада, что в моем окружении есть такие замечательные люди, и мы сегодня, я думаю, что будем просто сиять. Здорово! Поздравляем вас с такой премьерой коллекции и желаем дальнейших успехов. Спасибо огромнейшее!